И всем здравствуйте, друзья! Вы, как обычно, на моем канале. Я не знаю, что у меня за мысли идут. Я так проснулся сейчас. Я решил в Майнкрафте сделать очень большой костер. Я не знаю, почему это будет даже, так сказать, достопримечательность. Ну, так что я так думаю, давайте сделаем достопримечательность у нас. Так, заходим. Как обычно все. Ничего нового и ничего старого. Я тут мир создал. Кстати, я вам скажу, так как те миры удалились с Майнкрафтом, теперь придется развиваться здесь по новой. Но особо развиваться здесь не будем. Я хочу поменять этот Майнкрафт. Ну или оставлю также эту бетту. Кстати, ребята, я ошибся. Бетту часто снимают. Бетту достаточно часто снимают. И это не редкость бетта. Так что я говорил в третьей и четвертой части, что якобы бетту снимают редко. Нет, бетту снимают часто. Я видел Фастдог, можете посмотреть, тоже канал, кстати. Фастдог, кто там еще? Ну, короче, почти все снимают бетту. Ну, конечно, некоторые снимают у бедок. Интересно, ребят, давайте проведем опять опросик. Бетта и бедрик это одно и то же или что? Ладно, Java я знаю, это, наверное, другое. Вот тут я подземелье свое копаю. А, ярче станет только. Потом вы увидите бункер. Мы если где-то вон там на горах были, вот здесь, да, прилетел сюда. И нам надо опять на горы. Хотя я, может, здесь найти какую-нибудь ровную местность. Тут я уже портал отстроил. Механизмики. О, отличненькое местечко. Так, давайте, ребята, возьмем костяшек и примерно попробуем сделать что-нибудь похожее. Так, костячек из чего у нас состоит? Из бревен, пожалуйста. Также пригодится. О, а мы сделаем еще и большой костер душ. Так, тогда нам еще пригодится... Нам еще пригодится вот этот песок душ. Дальше нам надо этот... Я знаю, какой блок. Так, ну, по-моему, это чернит. По-моему, сейчас посмотрим, ребят. Кстати, я не буду затягивать теперь. Я буду показывать быстренько. Да, это чернитовая панель. Тогда так и вбиваем. Чернит. Нет. Есть панели. Где полноценные блоки? Ладно, возьмем панели. Тогда тоже хорошо. Давайте строить нашу чернитовую панельку. Это ж у нас чернокамень это. Извините, ребят. Но я был неправ. Ладно, не буду больше извиняться. Ладно, что? Жалко, что я не извинился. Ладно, тогда кому жалко, тогда извините. Облак. Так, вот здесь вот можно дальше. Я вот так проснулся, и мне пришло идея построить большой костер. Ну ладно. Так, еще нужен... Эй.
Незерак. Вот. Незерак. Не Назарит, а Зерак. Ой, лагает у меня немножечко. А потом я себе заменю телефончик. Вы не пропадете, а свой канал с ютубом перекину на другой телефон потом. Также и Майнкрафт, на ОТГ и на телефон. Так ты мне мешаешь. О, бамбучка. Сколько выпало, интересно? Всего лишь 9. Оказался длиннючим столбом до небес самых. Оказывается, неправда. Ну ладно. Так, давайте, ребят, поставим. Раз, два. Так, там вообще вот так вот. А, не, все. Я все правильно делаю. Сейчас вы увидите, какой у меня красивый костерчик получится. Пока это просто плитка такая большая. Из чернокаменя. Вот, чернокамень. Почему у тебя самого вот такого блока нету? Или есть? Блин, а куда его дели? Чернокамень. Че-че-че. На че? Нету чернокамня. Ну или есть чернокамень. Может, и есть блок. Ну, явно здесь. Где-нибудь. Ну и не здесь. Что-то непонятно как-то. А чё? Совенька, ха-ха-ха, получилось. Так, дальше смотрите. У нас сколько упирает буквально там? Не насколько это ты. А там же точно чернокаменная плита? Ну, похоже на нее. Но если не она, то... Да ладно, я так думаю. Вот так ставим? Нет, не так, а? Так, вот это ломаем. Я так думаю, я это видео разделю на 2 части, ведь она получится длинненькая. А сейчас с помощью World Edit, я думаю, давайте построим этих поставшихся 2 бревнышка. Да, думаю, мне 5 минут хватит. Да ну какие 5 минут, даже меньше. Кто вообще говорил про тебя 5 минут? Да забудьте.
а вторые бревнышки вылезают. Вот так. О, идеальнейше. Панда ничего не ест, а сидит. Ну, думаю, ребят, на этом мы можем пока что закончить. Подписывайтесь, ставьте лайки, но это еще не самый конец. Я продолжу это делать, чтобы мне не надо было подтверждать никакой пароль. Ставьте лайки, подписывайтесь, оцените это видео лайком, колокольчик, оставьте комментарий, поделитесь видео с друзьями, оставьте в библиотеку, поставьте. И, как говорят, кстати, у меня всегда в видео голос слетает, я не знаю почему. И, как говорится, всем большого пока и большого кабана.